Всем огромный привет, мои хорошие! Добро пожаловать на мой канал. Кто первый раз заглянул ко мне в гости, меня зовут Оксана. Добро пожаловать в мое новое видео. Я начинаю видео мое с самого-самого утра, хотя оно выйдет у меня, конечно же, вечером, но я начинаю с утра. У меня был вот такой вот легкий и сытный завтрак. Я люблю такой завтрак: творог с бананами и чаек. Девчонки, с утра еще нанесла патчи. В общем, они мне очень понравились. Я уже сколько-то дней пользуюсь. В общем, они такие прям питательные, очень хорошо увлажняют. В общем, мне они нравятся. Вот. Сейчас буду их снимать уже. Вот, мне нравится, как после них еще вот это вот место, знаете, такой прям... Не знаю даже, как описать. В общем, они мне нравятся. Классненькие патчи. Вот. Сейчас будем с вами собираться. И потом пойдем с вами прогуляемся сегодня кое-куда. И кое-что мне надо купить, и потом я вам все это буду показывать сегодня. Вот. Девчонки, сегодня у меня такая рубрика, новая рубрика для меня. Я еще ни разу такое не снимала, и вообще ни в одном видео у меня этой рубрики не было. Как проходит мое утро с утра, как я собираюсь, крашусь. В общем, такой небольшой уход за собой. Не знаю, для меня это так все в новинку, конечно, и когда сейчас я тоже монтировала, я думаю, выставлять это или не выставлять. В общем, знаете, не то, чтобы я бы стесняюсь как-то, но это просто что-то такое новое и для меня непонятное. И я думала вообще вставлять это в видео или нет. В общем, решила оставить. Я показываю вам, как я собираюсь, как крашусь. Это такой макияж у меня повседневный. Я практически всегда так крашусь, каждый день. Я крашусь каждый день, потому что, не знаю, люблю выглядеть дома и дома красиво, и чтобы, если надо выйти куда-то, либо идем на прогулку, то есть вот я всегда крашусь. Вот тут у меня такая прям привычка, мне даже муж всегда говорит, когда на выходном дома вместе с ним сидим, я встаю там утром, да, собираюсь и крашусь. Он мне говорит: зачем ты красишься? Я говорю: не знаю, вот, мне так нравится, я так себя комфортно чувствую. В общем, у меня вот как-то так. Кстати, помните, я вам показывала то, что я покупала косметику на Wildberries? В общем, мне все понравилось, а особенно мне понравился консилер. Я как-то давным-давно им пользовалась, не понимаю, почему я перестала им пользоваться, вообще не понимаю, потому что он такой удобный, он так классно наносится, у него спонжик такой классный. В общем, он мне очень сильно понравился, прям рекомендую вам к покупке. И также тушь от Maybelline, она тоже классная, хотя первые там 2 раза мне было совершенно неудобно ей пользоваться, потому что у нее такая кисточка достаточно широкая, и в общем, а я привыкла к такой, знаете, тоненькой кисточке силиконовой, поэтому мне было неудобно прям наносить вот именно тушь. А сейчас я уже привыкла, и в принципе мне она очень сильно нравится, потому что она придает классный объем ресничкам и расчесывает реснички, не делает так комками, поэтому я прям очень довольна этой покупкой. Ну вот, это в принципе мой такой вот повседневный макияж. А сейчас мы с вами в магазине Домовой. Я поехала прям с самого утра прогуляться. Мне муж дал такую возможность, но он мне всегда такую возможность дает, когда я его прошу об этом. Он сразу понимает, что мне надо выдохнуть, мне надо прогуляться. Я вот всегда так уезжаю, допустим, на часа 3-4 иногда бывает, да, если я очень долго там хожу где-то, что-то смотрю. В общем, мне иногда эмоционально бывает тяжело, и я себя вот так вот разгружаю, что я просто уезжаю, допустим, в какой-нибудь торговый центр, прогуляться по магазинам, посмотреть новогодние сейчас товары. Вот это меня очень сейчас вдохновляет, поднимает мне настроение, когда я вот просто гуляю, смотрю на разные товары, что-то покупаю. В общем, мне вот такие вот дни прям очень сильно необходимы. Поэтому я иногда вот так вот стараюсь выезжать на часа 2-3, чтобы эмоционально выдохнуть, потому что все-таки мама тоже устает, маме тоже нужно отдыхать. Я считаю, что мужья должны давать такую возможность, тем более если больше никого нет и не с кем оставить малыша, даже будь то будет тетя, дядя, да, но тут у нас никого нет, мы с ним вдвоем, и он тоже понимает, что и я устаю, и я понимаю, что и он устает, но мы как-то вот так вот стараемся друг другу помогать в этом. Кстати, показываю сейчас вам вот эти вот куколки, вы посмотрите, какая на
них цена. А такие же куколки я видела в Фикс Прайсе. Может быть, да, в Фикс Прайсе они чуть-чуть поменьше и немножечко другие, но в принципе почти одно и то же. Я так пощупала, потрогала этих куколок. В принципе одно и то же, но в Фикс Прайсе цена 300 рублей, а в домовом 1500. В общем, я была в шоке. И вообще в этом году такие цены сумасшедшие на новогодние товары, новогодние игрушки, какой-то новогодний декор, на те же самые елки. Вообще цены прям вообще огонь. Я была просто в шоке. И даже вот если мы как покупали елку в том году, мы покупали ее за 3000, она у нас идет заснеженная с шишками, и мы ее покупали за 3000 рублей. А сейчас обычная зеленая елка стоит не меньше 5000. В общем, девочки, цены, конечно, огонь. Игрушки, конечно, безумно красивые, ассортимент прямо огромный, можно выбирать и выбирать. В общем, я зарядилась новогодним настроением и надеюсь, что вы тоже. Я вернулась уже домой, у меня муж уехал по работе, вот мы с Тимкой вдвоем остались. В общем, наснимала вам новогодней красоты опять, потому что там новое все завезли. Очень-очень много всего интересного, красивого. Но, конечно, я вам скажу, цены огонь. Просто космические. Не знаю, один шар на елочку, да, стоит там 200-250 рублей. Ну да, он красивый, но, блин, ну цены, конечно, это ужас. Но мне не нужны были там какие-то игрушки новогодние, какой-то декор, украшения новогодние. Я не за этим ездила. Сейчас покажу вам. У меня тут вон Тимка уже начала разбирать то, что я купила. Так, девчонки, в общем, я ездила за текстилем. Я хотела именно вот какие-то прихватки, полотенчики такие в новогоднем стиле именно на кухню, потому что на кухне у меня такого прям новогоднего что-то не будет, да, там елочка, допустим, у нас здесь стоит, подушки диванные, плед, да, вот все в новогодней тематике, все, в принципе, в комнате, а мне хотелось, чтобы как-то красивенько еще было и на кухне. В общем, взяла вот такие вот прихватки. Одну вот такую вот обычную, да, прихваточку, одну рукавичку. Были они недорого, они стоили. Тима все раскидал. Они недорого стоили, вот это вроде бы 79 рублей, а вот это 130, что ли, рукавичка стоила. В общем, долго выбирала, стояла, там были разные расцветки. Я решила взять вот такие вот с этим красным пикапом. Сейчас я смотрю, он везде есть, на новогодних каких-то пакетах. Везде, в общем, этот рисунок с красным пикапом. И я, в общем, подумала и решила все-таки взять вот такие вот. Мама не дает, да, скажи, пытается отобрать. Вот, так что вот такие две. И такое же полотенчико, как комплектом, знаете, взяла. Вот, решила взять одно полотенчико, потому что, ну, не знаю, много не стала, в общем, брать. Сейчас хочу его открыть, какой он. В общем, вот такое вот оно, тоже с таким же рисунком. Ткань идет рогожка, 45 на 60 у него размер, вот такой вот. Ну, знаете, это, наверное, больше как мне для декора, наверное, я его взяла. Либо, может быть, что-то накрыть, допустим, да, там какую-то выпечку. Вот так вот буду его использовать. Вот такой вот классненький. Ну, все-таки вот с этим пикапом реально сейчас много что есть. Всякие рисуночки. Так, и, девчонки, взяла обычные вот такие вот полотенчики. Вот мне понравился цвет. Хлопковые. Вот, Тима уже все выкинул. Он постоянно так, вот если что-то на диване лежит, он все скидывает на пол. У кого так же, вот у меня вот такой вот малыш, хулиган. Вот смотрите, сейчас возьмет, погрызет и выкинет. Так, в общем, вот такие вот обычные полотенчики. У них здесь есть вешалка. Вот, это я была в домовом. Вот, я их взяла, знаете, я, наверное, их буду вешать для рук в ванной. Как раз они туда по цвету подходят. У меня ванна зеленая. В общем, вот туда буду вешать. Смотрите, что делает. Вы посмотрите на этого хулигана, что он делает. Посмотрите. Разве так можно, сын? Тима, разве можно так хулиганить? Смотрите, что выкинул. Ты чё? Эй! Порядок наводишь, да? Порядок? Скажи, у вас тут все неправильно лежит.
Зачем вы так положили? Надо было вот так. В общем, девочки, вот такие вот полотенчики. И буду их, значит, в ванну. А у меня есть белые полотенчики маленькие, которые я сейчас вешаю в ванной для рук. Они у меня из Икеа. Я их заберу и буду вешать на кухне. В общем, они такие уже старенькие, конечно, стали. Вот. Но на кухню, я думаю, пойдет. Там руки вытирать, либо что-то протирать с ними. Ну что, полотенце уже на себя даже натянул. Господи. Тима! Разве можно так делать? А? Тимур Тимурович, ну-ка расскажите мне. Эй, малыш, малыш, нахулиганил и довольный, да? В общем, вот так вот я сходила в магазин. Девчонки, я еще заказала вот такую вот скатерть новогоднюю. Надеюсь, что она на мой круглый стол будет нормально. Но она тоже круглая, 150 на 150 размер. Вот, сейчас покажу. На Озоне заказала, она там стоила 500 рублей. Что-то в этом районе. Я не хотела такую прям дорогую покупать. В эту квартиру уже такой прям дорогой ничего не хочется. Но все-таки хотелось мне что-то вот новогоднего, потому что, конечно, вот с этой скатертью не очень. И также каши заказала Тимке, у нас уже закончились. Так вот, овсяную, кукурузную, как обычно, рисовую с яблочком, это безмолочное заказала. И решила уже начинать пробовать молочные каши. Вот, будем молочную кашу пробовать, начну с гречневой, а потом уже дальше все будем, если все нормально будет. Девчонки, вот я ее распаковала, смотрите, какая красивая. Ну, она идет стопроцентный хлопок, рогожка, она такая очень-очень плотная. Прям такая хорошенькая, как полотенчика, вот такая вот ткань. Вот. Я хотела сначала, если честно, посмотреть вот такие, чтобы как клеенчатые были. Но они такие дорогие, 1000, 1500, даже больше. В общем, не нашла я таких, чтобы более-менее бюджетный был вариант, потому что, я повторюсь, я не хочу какую-нибудь такую дорогую прям, кстати, как... Фонарик такой классный. В общем, поэтому решила вот такую взять. Все равно она у меня постоит только новогодние, наверное, праздники. Вот когда украшать буду кухню, новогодние праздники постоит. Плюс на Новый год. Ну, в общем, если будет сильно мараться, будем быстро менять и стирать. Так что ничего страшного. Вот. А потом я ее, естественно, уже уберу. И клеенчатую хочу купить какую-то другую. Потому что эта зеленая уже надоела. Вот. Так что такая хорошенькая она. Если вам интересно, я вам ссылочку оставлю в описании. В общем, поставлю сейчас все это стирать. Потому что надо уже поскорее украшать кухню тоже. Хочется, чтобы уже, знаете, так все по-новогоднему было. Тимочка, можно, пожалуйста, я включу машинку? Можно? Да. Осторожно. Вот, чтобы уже было у нас все украшено. Да, Тима? Помощничек, ты везде со мной, да? Хвостик? Ты мой хвостик? Девчонки, опять была закупка овощей, фруктов и немножечко мяса. Муж взял. Пока что еще более-менее цены такие, но уже скажу, что очень дорого стали стоить помидоры и огурцы. Помидоры розовые, они сейчас стоят 200 рублей килограмм. А огурчики вот такие вот, они стоят 220 рублей килограмм. Мандаринчики подешевели, стоят 120 рублей килограмм. Значит, вот 3 лимончика узбекские, они стоят 100 рублей. Вот 3 штучки 100 рублей. Дальше груша тоже килограмм 100 рублей. Тоже вроде подешевела. Потом муж взял брокколи Тимке. Вот 50 рублей вот такая вот одна штучка. Попробуем. Кстати, я брокколи ему вообще не давала. Не знаю, как-то не покупала ничего. Вот, будем тоже пробовать. Цветная капуста тоже стоит 80 рублей килограмм, что ли. А в пятерочке все 200 рублей. Вот так вот, девчонки. Кабачки стоят за килограмм 100 рублей. А в пятерочке 200 рублей. Вообще ужас, да?
Так, яблочки зеленые тоже 100 рублей килограмм, Гренни, мы их всегда берем. Лук, не помню, сколько он сказал, рублей 40, наверное, килограмм. И морковка тоже не очень дорогая, тоже рублей 40, наверное. Так, потом он взял грудку. Это мы сейчас будем жарить стейки на гриле. Вот, у нас друг приехал, и будем... Я кушаю курицу, а они свинину себе делают. И муж еще взял вот такие бедрышки. Пока, говорит, недорого. Они были по 250 рублей, вроде бы он говорил. Вроде 250 рублей килограмм. А, кстати, еще муж взял утку. 500 рублей. 2 килограмма 400. Вот такая вот утка. Ну, в принципе, все хорошенько, жилистая такая. Вот. Она вышла на 500 рублей. Будем ее запекать на Новый год. Так что вот такая вот была небольшая еще закупка. Ну, как сказать, большая, но мы овощи, фрукты очень много кушаем, поэтому вот, часто покупаем. Также разбираю сейчас все овощи и фрукты, складывать все буду в холодильник. Храню я в таких вот контейнерах пластмассовых, мне так нравится, мне пока что так удобно на съемной квартире. Вот, может, кто-то первый раз ко мне зашел в гости и не видел, как я храню в холодильнике, я сейчас вам покажу. И также буду потом делать заготовки для Тимки, для прикорма, цветную капусту и брокколи разделю. Кстати, брокколи мы попробовали, ему так очень понравилось. Он прям с удовольствием кушал. Если видит еще такое что-то зелененькое, подношу, сразу же ротик открывает. В общем, ему брокколи сильно понравились. Буду покупать еще. Я не знаю, почему я раньше не покупала. Как-то, не знаю, обошла брокколи я совсем стороной. И фасоль мы еще не пробовали. Не знаю, почему. Вот все пробовали, кроме именно вот брокколи и фасоли. Так что, может быть, чуть попозже как-то я буду покупать еще и фасоль, и брокколи, и будем мы все это с Тимкой тоже пробовать. Цветную капусту я всегда разделяю на соцветия, а потом я замачиваю цветную капусту в соленой проточной воде, в холодной, где-то на 20 минут она у меня так постоит, потом хорошенечко ее промываю под проточной холодной водой, и потом я ее выкладываю на досочку, и она так сушится, можно сказать, чтобы вода стекла, чтобы потом, когда она будет замораживаться в морозилке, чтобы она не была такими комками. То есть она замораживается потом отдельно по одному соцветию, и так очень удобно потом доставать. Мои хорошие, мой влог сегодня уже подходит к концу. Спасибо вам всем огромное за просмотры. Обязательно подписывайтесь на мой канал, ставьте пальчик вверх, мне будет очень приятно. Всем вам хорошего дня и новогоднего настроения. До Нового года совсем осталось чуть-чуть. Всем пока-пока!